Вот таких всех кругов, наверное, не хватит, чтобы перерезать вот эту часть, но будем пробовать. Вітаю на виробництві замотки і двері та сейфи компанія Моноліт. Сьогодні у нас буде тест, тест на захист від зрізання болгаркою, а саме ми перевіримо, як ріжеться притвор в товщиною 14 мм із звичайного металу та з захистом від зрізання болгаркою. Но ну, болгарку можно назвать самым мощным инструментом, если не брать а, взрывчатку. Коротко. Резать будем болгаркой 125 миллиметров круга, то есть малая болгарка. И попробуем, если не получится, уже дорезать болгарка 230 миллиметров. Мы проверим, как режется металл без защитного слоя, то есть это 14 миллиметров металла, какое займет это время и попробуем перерезать именно зону замковую, зону ригелей, там, где у нас будет специальная защита, которая не режется болгаркой. Следующий. По итогу первого зареза, как израсходовался круг, то, честно говоря, я уже смотрю, что вот этих всех кругов, наверное, не хватит, чтобы перерезать вот эту часть. Но будем пробовать. результат нулевой. По итогу получается 5 кружков, здесь результат нулевой, мы никуда как бы не, не, вообще не приблизились туда, куда нам надо, поэтому я предлагаю этой, этой, же, маркой кругов, этой же маркой кругов попробовать перерезать просто обычные 14 мм металла, какая будет разница. достаточно было одного круга чтобы полностью прорезать 14 миллиметров и этим же кругом сейчас попробуем продолжить именно место где притвор усилен специальной защитой которая не режется болгаркой Результаты получаются такими. Обычного круга 125 мм достаточно, чтобы полностью прорезать 14 мм притвор. И дальше добраться уже до ригелей и срезать ригеля. Как мы видим, 6 кругов не хватило, чтобы даже приблизиться к перерезанию притворной части и попытаться добраться до ригелей, чтобы их срезать. Поэтому сейчас, я думаю, еще один круг. Болгарка 125 мм. И дальше уже будем резать болгар 230 мм. Абсолютно никакого результата. Берем большую болгарку, 230 круг и пробуем резать вот это место, где притвор усилен специальной защитой от резания болгаркой. Мы видим, как 230 круг просто тает, тает на этой защите. Сейчас мы попробуем еще несколько кругов, но говорю сразу, это абсолютно никакому результату на срезание, на прорезание и доступ к ригелям не приведет. абсолютно не идет процесс перерезания притворной части для доступа ригелей ни 125-м кругом баварки, ни даже 230-м. Так же самое было бы, если бы мы взяли огромный мезарез без... перед 230-м кругом, и то же самое, никакого доступа мы, мы к ригелям не получили, не срезали их. как мы видим, вот здесь у нас 6 кругов от маленькой болгарки, 4 от большой, 5 зажат в болгарку. То есть э, вот это все количество кругов, оно абсолютно не приблизило нас для того, чтобы срезать 14 мм притвора и добраться до регилей. Просто дальше не имеет смысла продолжать. Проверяли мы, что это абсолютно будет бесполезно. Здесь можно вот такую пачку кругов положить. То есть и Просто успевать, там будет три человека менять круги, один человек будет вот так вот резать тремя болгарками, то есть это абсолютно не, не даст перерезать притворную часть. И при этом, 114 14 мм металла без специальной защиты, они режутся одним 125-м кругом, можно прорезать притвор 14 мм металла. Мускул премиум. Випробовували її на різ болгаркою. Цей притвор майже 1,5 см. Спробували прорізати болгаркою 230-й круг. Вона прорізала наскрізь. Тут можна побачити наскрізь ну, ще не до рігелів, а просто наскрізь. За пару хвилин, грубо кажучи, в цьому місті, в цьому місті, ну, знадобилося декілька десятків хвилин, щоб прорізати хоча б наполовину. Побачите, тут немає прорізів. Якщо тут він осень. То тут його немає. Захист від болгарки справді існує. Саме там, де хочуть перерізати рігелі, щоб відкрити двері. Захист ми робимо на нашій преміальні моделі, на москов преміум та скала. Це реально захистить будь-яку оселю, будь-яке приміщення, офіси тощо.